Прощай, сестра! Счастливой охоты! Прощай, сестра! Счастливой охоты! Чуть-чуть не упал. Это ты? Нет, не я. Кто там? Печка. Давай постучим. Ой, что ты? А, ну, постучи, постучи. Весной? А что такое весна? Фу, какой ты маленький! Весна, птичка летит, красногрудка, прилетит и запоет. От песни птицы растает сосулька, сосулька разбудит ручей, ручей разбудит реку, река разбудит море, зазеленеет лес, зацветут цветы, зазреют ягоды. Это же сказка. Нет, это не сказка. Это весна. Кончится царство полярной ночи, и будет светло, и тепло, тепло. Тепло, тепло. Весеннюю песню. Льды тают. Пора плыть на север. Прикатывай. Помолчи. Весны больше не будет. Только я, только ночь. Ночь навсегда. Thank you.
на кончик голубой, на зеленой тонкой ножке зазвенит. После сна снова к нам возвращается весна. Кажется, кончилось. А где девочка? Нет девочки. И красногрудки тоже нет. И опять стало так холодно, холодно. Никаких следов. Гляди, ягод! Глупый, это бусинка. А ягоды будут весной. Это ее бусинка! Бежим! Теперь мы найдем девочку! Куда же нам идти дальше? Смотри, птичка! Красногрудка! Красногрудка, где девочка? Что? Что она говорит? Девочка там, за снежной горой! Скорее, бежим! Зачем ты здесь? Я пришла за птичкой, за красногрудкой. Это уж больше не красногрудка. Это просто льдинка. Смотри, где птица? Вот она. Никогда ей больше не петь своей глупой песни. И слышала, как свистит вьюга и скрежещут льды. Нет, твоя песня злая. Я буду петь красногрудкину песню. О, ты храбрый.
добрая девочка. Иди, пой песню красногрудки, если ты найдешь дорогу назад. Осторожно, не упади, здесь начинается лестница. Только ты не падай, смотри. Запирайте ворота, гасите лампы! Позовем его, он разбудит девочку. Легко сказать, позови, а как? Очень просто, пойти сказать. А у него ружье. Отнять ружье. Правильно, иди. Я? Ты. Разбуди девочку. Я не могу ее разбудить. Не могу. Она замерзла. А ты спой песенку. Какую? От которой станет тепло, тепло. Я не знаю этой песенки. А мы не умеем петь. Это ты